поблагодарить наших болельщиков, которые приехали в Черкассы поддержать нас. Они нам очень помогли, зарядили нас в концовке еще больше своей поддержкой. По игре, что могу сказать, были провалы в защите, не справлялись с подбором нападения. И в третьей четверти очень много промазали своих бросков, опять же, с под кольца, как это было в прошлой игре с Николаевым в первой И... А так, очень довольны, что опять же показали характер, что вся команда не опустила руки, боролись до конца и результат на лицо. С чем хочу поздравить также ребят и своих партнеров по команде и тренерский ну, состав. А немного ли сил потратили перед Евроком? Ну, тут уже игра такая была, что нужно было отдаваться полностью и стараться ее вытащить. В принципе, у нас время до 19 числа еще есть восстановиться и доктора, и все нам помогут, массажи, я думаю, все будет нормально. Павел, что большое спасибо болельщикам, приехали, поддержали нас. Вообще, в целом, можно говорить об этом выезде, выезд очень тяжелый. Как все знают, что накануне мы играли с Будивельником, и ребята оставили много сил, эмоций да, потому что все прекрасно понимают, что Будивельник очень сильная команда, мы готовились, сразу переехали, времени на большую подготовку с черкасами у нас не было, провели только одну тренировку, два видео, как смогли подготовились. И черкасы всегда дома играют очень хорошо, свои трибуны, болельщики помогают. И то, что говорил раньше, с проходных игр не будет. То есть чемпионат будет очень интересный, проходных игр не будет. И плюс момент, что мы приехали сюда в усеченном составе, без Владимира и без Александра. Естественно, очень сегодня большая нагрузка легла на наших основных игроков, тех игроков, которых, которых сегодня пошли игра и которых я уже во второй половине для того чтобы догнать э, Черкасы уже запустил, чтобы уже играли не ошибались потому что не было возможности у нас уже на ошибку по первой половине что могу сказать э, вообще по игре э, первая проблема это подбор и знаете, подбор подбору рознь Бывает длинный подбор, улетел, и нету возможности для легких вторых очков. Играют люди опять какую-то комбинацию. В а, первой половине а, Черкасом каждый подбор они агрессивно шли, ребята забывали ставить спину. И прям сразу было завершение. То есть а, сразу очень много легких этих вторых очков. Это была первая, первая проблема. И вторая проблема была, немного не справились там, с изоляцией. в перерыве провели беседу и по подбору и изменили э, их защиты на этот э, их диамант и пик. И за вторую половину мы пропустили 24 очка. А если в целом с 32, если не ошибаюсь. 32 очка за 25 минут. Это то, что, то, что я всегда от ребят прошу. Э, результат приносит защита. А по нападению, опять же, сегодня, как сказал Слава, присоединюсь. Он сказал за третью, четверть. Я могу вообще сказать в целом. Э, колоссальное количество открытых, свободных бросков, как из-под кольца, так и из-за дуги мы промазали. Но опять же скажу, это меня где-то беспокоит, броски из-под кольца, но меня опять беспокоит процент реализации штрафных бросков. 31-19. При равной игре, то, что я говорил с Будивельником, мы там промазали колоссальное количество штрафных, и сейчас мы мажем тоже 12. 12. Ну хорошо, 100% не забьешь, но надо забить не 61%, хотя бы процентов 75. И ты намного спокойнее играешь, и ты не уходишь, не ведешь соперника уйти в быстрый прорыв. Будем работать, это очень большая наша проблема, эти, э, эти штрафные, будем работать, я очень рад этой победе, очень тяжелый тур, мы сыграли из шести игр четыре э, игры на выезде с очень сильными командами, Будивельный, и Днепр, э, Запорожье, которые дома, даже все знают, очень хорошо играют, и сейчас э, время, как говорится, залечить раны и восстанавливаться, и готовиться к автодору. Спасибо. Спасибо большое. Настраивайся, как положено, настраивайся на чемпиона. Хотели, хотели, хотели сыграть, знали, что зал будет полный сегодня. Хотели, разобрали все, были готовы, И первые три четверти это показали. Потом, не знаю, что поменялось, потеряли концентрацию, сбились на трехочковые броски. И не, не смогли удержать игру в своих руках. По ходу матча, уже по и анализ, ну, игры, ну, так же, как и все игроки, старались, старались выложить свой максимум, показать кто, что может. Кто, насколько сегодня был готов. Все настраивались на концовки, видимо, особенно когда больше молодых осталось на площадке, когда не смогли, может, совладать с собой, не смогли все сделать спокойно в результате неподготовленной атаки они дотерпели в защите, потому что могли нападение компенсировать тем, что могли отстоять в защите. Действительно, я думаю, интересная игра для зрителей. Очень жаль, что не смогли подарить им сегодня победу, хоть и были очень близки. Порадовала сегодня молодежь, порадовала вообще команда, порадовал настрой даже, там, несмотря на то, что капитан Кальниченко не, не смог принять участие. Как бы те люди, которые получили больше времени вместо него, отыграли отлично, на ура. Все это было в три четверти, к сожалению, в четвертой четверти все перевернулось с ног на голову. И где-то вот именно терпение, и особенно отсутствие первого номера, когда Мирошниченко получил фолы, к сожалению, очень сильно сказалось. Один мой знакомый, очень уважаемый мой тренер, говорит, что если команда проигрывает, от одного до трех очков это поражение тренерское. Поэтому беру, беру все камни в свою сторону. Видимо, что-то где-то я не нашел, что сказать. Где-то не угадал, может быть, замены, не знаю. Будем все это дело разбирать. Рад, доволен самоотдачей игроков. Особенно первые три четверти меня очень порадовали. С такой игрой можно обыгрывать любую команду. В конце все-таки не выстачил досвиду, а уж я думаю, да, нам в конце не хватило первого номера на площадке. Просто человека, который мог бы взять мяч под руку и, по крайней мере, определить, кто из игроков готов сейчас э, выполнить даже элементарные там какие-то установки, и кто готов взять на себя инициативу, кто нет, а не отдавать просто направление кого-то. Ну, это, это опять-таки все это такие моменты рабочие, видимо, где-то не те связки я подобрал под концов.